немножко вам показать, что делается. Снег вовсю. Я уже чистил ступеньки несколько раз, но все равно наметает. Такие дела, да, Миша? Ну, снег, я ни при чем. Куда деваться? Ну, Миша еще идет, у него лапы длинные, а рыжий брюхом зарывается. Ну, давай, рыжий, погуляй немножко. Что-то копает. Развлекуху нашел себе. Он сегодня искал, где покакать. А где тут покакать? Негде. Искал. Не знаю, нашел или нет. Я ушел с этого снега. Ну, вот так вот стряхнулся. Молодец. У него снег с шерсти слетает сразу. Хорошо. Но когда будет мороз, надо будет ему тоже надевать жилеточку. Мишаня, пошел. Пошел. Молодец. Ну, вы сами понимаете, на кресле мне теперь не посидеть. О. Еще как-то бегает даже рыжий. Забор в снегу, деревья в снегу. Сейчас где-то ноль. И снег какой-то стал мокрый. Был так вроде по суше, а сейчас уже мокрый. Миша, о, снег. Лежит. Ему нравится. Столько мороженого и кушай. Да, вот так. Молодец. Умница, Мишенька, видите? Так, а где умница Гришенька? Сегодня гавкал с утра. У нас дороги, кстати, не чистят нифига. У нас деревня глухая. На трассе там, конечно, чистят, а у нас... Олё-лё, а можно посмотреть. А я тоже не чищу. А зачем мне-то? Да, вот там. Снег на дороге. Ну, я бы слышал, машины ездят, когда с ковшами так жу-жу-жу, дрррр. Нет, не жу-жу, не дрррр. Так, ну, пошел. Ладно, пацаны, пошли домой. Мишка, пойдем домой, все. Еще домой надо пробраться. Ну, вот так, ребята.